Так, ну вот и снова здравствуйте. Небо так немножко так посветлело, немножко окрасилось в какие-то подобия какого-то чуть-чуть желтоватого какого-то цвета. Понятно, что вот как раз сейчас происходит закат. Вот. А у меня, соответственно, вот такое небо. А у меня, соответственно, здесь вот такой вот огонек хороший. Попалась мне книга. Михаил Леонтьев. Большая игра называется эта книга. Показывать не буду, чтобы не загораживать огонек. Просто вот она состоит из каких-то цитат и каких-то комментариев. Комментарии это такие себе, ну, я так вот позволю себе немножко покритиковать Михаила Леонтьева. Он здорово выступает, да, но все-таки книга, как это такой жанр, все-таки, как сказать, определенный, он как-то определенно выстраивается. У него такие комментарии, как действительно по телевизору. Ну, такие, как бы, они не совсем литературные. Я не то чтобы нецензурные, ну, как бы, немножко как-то так. Ну, так-то, да, интересно, что она вся состоит практически из цитат. Там различных, не знаю, политиков, исследователей и так далее. Вот в начале я дошел до завещания Петра Первого. Кто-нибудь про такое слышал? Оказывается, такое было. И оно там где-то внедрялось, было популярно в Великобритании, как он пишет. Вот как пишет Петр I, после смерти Петра I, почти век спустя, в западных СМИ, особенно британских, начинает распространяться как подлинный документ некое завещание Петра I, как доказательство претензий России на неограниченное мировое господство. Нормально. Текст, как теперь уже доподлинно известно, происхождение французского. Ну реально, вот это, да, обращаться все-таки к истории и смотреть, а зачем они этот текст придумывали и зачем они его внедряли на Западе-то, вот, интересно. И читаем, что там из этого завещания Петра Первому. Там такой жанр, конечно, ну, в смысле, там, такими словами прям высокопарными, или как это сказать-то, как будто действительно царь написал. И сразу, вот, поддерживайте русский народ в состоянии непрерывной войны, чтобы солдат был закален в бою и не знал отдыха. Оставлять его в покое только для улучшения финансов государства, для трудоустройства, для переустройства армии и для того, чтобы выжидать удачное для нападения время. Таким образом, сейчас прочитаю. Таким образом, пользоваться миром для войны и войною для мира. В интересах расширения пределов и возрастающего благоденствия России. Ну, понятно, да, понятно, вот риторика по первому же пункту. Там несколько пунктов расписано в завещании Петра Первого. Ну, прям интересная риторика. То есть явно настраивается западное сообщество, западные вот эти вот народы и элиты на то, чтобы на противостояние с Россией. Что вот, видите ли, Россия постоянно должна
воевать и так далее. Ну, а если так вспоминать, кто на кого нападал в истории, ну, там почему-то нападали зачастую на Россию, на самом-то деле. Ну, там, конечно, были моменты, когда тот же Петр Первый прорубал окно в Европу, то есть там, не, если повспоминать, я не специалист, но там вот в истории борьба российского государства велась вокруг, например, доступа к морям. Это такая жизненно необходимая вещь, жизненно необходимый пункт, который необходим для любой державы, которая хочет быть сильной, потому что моря — это торговля, это прорубание пути к Балтийскому морю, там та же самая Финская война, если вспоминать, ну там было не совсем прорубание к Балтийскому морю, но, ну и соответственно те же самые войны за Крым, то есть там, по-моему, несколько войн было за Крым со стороны России, то есть это, конечно, доступ к Черному морю. На Тихий океан и Россия успешно вышла в итоге, освоив большие просторы. Но как бы вот, просто очень интересно посмотреть на вот это все. Это я прочитал только первый пункт, а там, например, был второй интересный пункт. Это вот то, как Россию пытались представлять для западного общества. Вот. Вызывать всевозможными средствами из наиболее просвещенных стран военачальников во время войны и ученых во время мира, для того, чтобы русский народ мог воспользоваться выгодами других стран, ничего не теряя из своих собственных. Ну, посмотреть, как это все происходило, по-моему, ровным счетом наоборот. Вот эта вот утечка мозгов, которая была очень поставлена прям на широкую ногу в 90-х годах, ну и потом там она постепенно иссякала, и с СВО там прям обрубилась вроде. Вот опять же, я вот недавно в университете видел объявление, Procter & Gamble, такая чисто западная транснациональная компания мощная, кого-то там приглашала там на стажировку, как я понимаю, студентов. Конечно, наверное, самых лучших студентов. Я такой вот как-то прям обратил внимание. Ну, то есть, что, возвращаются те же времена. Здесь немножко у нас как бы что-то накапливается, да, то есть какие-то кадры снова накапливаются, и теперь можно их снова как бы с России пососать. Но это так. Это я так вот в суе, упоминая о том, кого забирают вообще из России. То есть вся вот эта мировая глобальная система настроена на то, чтобы собирать лучшие людей, лучшие кадры, лучших людей с разных стран, в частности из России тоже, и ученых, и предприимчивых там людей, просто умных, интеллектуальных. Так что, если это понимать, то нужно понимать, что, ну, как бы, как сказать, опять же, ну, совсем другой взгляд получается на Запад и на отношения России с Западом, например. То есть, а нам-то зачем, чтобы у нас шла вот эта утечка мозгов-то вот России-то? Вообще не нужно, особенно государству. Если государство, ну, как бы, государство настроено на элиты национальные, скажем так, которые заботятся о своем народе, о суверенитете и так далее. Так, ну что, почти прогорело здесь у меня. Солнце, наверное, зашло. Уже пора бежать домой. Я вам какую-то штуку поделился с вами информацией интересной. Сейчас идет как раз у нас такое переосознание всего. Уже 3 года, как минимум, такое сильное переосознание. И как бы книжка-то как раз вот интересна в этом смысле. Актуально прям стала.
А выпущена она была, сейчас скажу, 2000... Так, сейчас 2003 год, по-моему. Так, сейчас. А нет, 2008 год. 2008 год, сейчас я ее покажу, эту книжку. Она хорошо сделана, на хорошей мелованной бумаге, оформлена хорошо. Вот. Михаил Леонтьев, большая игра. Поэтому, ну да, то есть там он говорит о том, что холодная война в самом-то деле это была большая игра, и что она началась задолго до 1946 года. Но я буквально недавно, когда разбирался там с письмом секретным Сталина, то есть там как раз другая была версия, что холодная война как раз началась вот как раз с этого письма, когда Сталин обхитрил, ну не буду говорить обманул, потому что по сути обманул, но по сути обхитрил Эйзенхауэра и этого Черчилля тоже, потому что понятно, что они тоже общались. И советская армия взяла Берлин. Ой, нет, стоп. А сейчас я вспоминаю, кстати. Я вспоминаю, нет. Там немножко по-другому было. Не с этого письма Сталина. Там все началось с какой-то встречи. Там была жесткая встреча, когда, как я понял, там с российским... В общем, была какая-то встреча, по-моему, как раз с советским послом, по-моему, в Вашингтоне. И там, соответственно, произошло некоторое прояснение отношений, когда со стороны то есть американского руководства были заданы вопросы, какие-то требования там, а со стороны, соответственно, посла советского, который, понятно, излагал позицию Москвы, было сказано, что вот, исходя из наших интересов, будет так-то и так-то. Это я так в общем просто припоминаю вот эти вот вещи. Опять же, можно будет это все найти, откопать, раскопать, найти. И потому что я говорю, вот с последним спортом, со странным пользователем Лариса, который начал что-то там как-то не совсем, скажем так, ну как-то слишком агрессивным, агрессивно так удивляться в моей информации про письмо Сталина, секретную вот эту телефонограмму. А я и такой раз и привожу данные из архива, Министерства иностранных дел, там департамент, что такое там по историческим каким-то этим. И человек и вообще внимания не обращает, что это вообще-то официальный архив, там, и официальный человек там про это рассказывает. Ну как-то так, реально бред. То есть сам ничего не приводит, и поэтому я думаю, и здесь можно будет подробности этой встречи вполне в каких-то официальных архивах найти, если надо будет. Поэтому вот и все. То есть смысл в том, что холодная война началась не сразу после войны, а в самом ее конце. Вот когда произошел вот этот разговор между дипломатиями, скажем так, американской и советской. Когда советская дипломатия сказала, будто у нас другой взгляд на это все. Ничего себе, парень поднял девушку, что ли? Или я что-то просмотрел. И что, он так ее и будет носить, что ли? Нормально девушке повезло. Хы-хы-хы. Нормально. Да я что? Вот это нормально. Вот это шоу. Вот это здорово. Ладно, на этой интересной картине мы закончим наше повествование. Ладно. Всем до свидания. Завтра День Победы, с наступлением. Поздравляю всех с нашей победой.
нашей победой. Все, пока. Сегодня 8 мая, завтра 9 мая. Это наша победа. Русская.